Аллилуйя. Это мы что? Мы приехали за грибами с Афанасьичем. И сейчас последний день лета, ребят. Последний. 31 августа 2021 года. Подмосковье. И смотрите. Афанасьич, скажешь что-нибудь? А что, всем привет огромное. С машины только Смотрите, как вот подъехали, стоит смотрите. машина, вот она, смотрите. И я сейчас наведу камеру, смотрите. Оп, наш взгляд сразу туда, оп. Видали? Да. Оп, но это не все. И мы подошли сюда. Смотрите, мы идем вот так. Какой грибочек. А там рядом Смотри. еще один. Толстая ножка. Пока не срывай сейчас. Нет. Потом мы пошли. Нет, мы этот пока не заметили. Мы пошли вон туда. А подачка ищет. Аллилуйя, смотрите! Еще один. Какой жирный.